Министр. Пошли

Заходите, заходите, все мы себя, все мы собственно. Я только за своей группой. Что значит вы. вы сегодня с этого высока? Вы кто такой здесь? Вы, вот этот человек, Какой вот этот человек? А он кто? А вы причем? Вызывайте, ребята, Демирин. Добрый день. Вот, смотрите, запускают депутаты в зал. Вот вот это Вот это вот а? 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 Причем вы журналисты, журналисты,

так, выдавите умону, а если ты я покажу вы начинаете фильмами. как стало, что выпускаете красоту? Да. Будем, я взял спокойно, Вы кто, я Вы стоим, я успокою. Вы стоим, я успокою. Вы стоим, вы стоим, вы стоим, вы стоим. Вы стоим, вы вы

Покажи. Алло. <laughs> алло, Он камеры снимает. Сегодня буду все по Украине почитать. Депутаты по посвящению. <laughs>

<реслужить> депутат? Депутат. Я, я могу с вами дать... Мэр... Это депутат! Это депутат. Депутат. депутат! Я хочу депутат. задать вопрос! Убери руки, я Почему не пропускают, когда зарегистрировался, депутат. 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 Вы депутат. Депутат. я зарегистрировался, Не надо

Кто вы такой? Что? Депутаты по ну, просвещению. Депутаты. Депутаты. Вы кто? Вы Депутаты. Вот здесь. Депутаты по Я не ломайте. хочу жаловаться. А вот это был не ломайте. Я не ломайте. не Я говорю, не не Журналисты, ну, я, просто, кстати, билеты, я ну, Не надо толкать, господи. <сосы> ну. Меня просто бьют.

Не пускають журналіста на сесію. Я прошу міліцію відреагувати. Я прошу міліцію відреагувати. Міліція, не пускає журналіста на сесію. Я зареєструвався згідно порядку.

Ні, двері всередині тримають двері середини. Я буду писати заяву зараз. Ось ось ці люди на чолі з Максимом Сітянковим перешкоджають мені потрапити на, мі, на сесію міської ради. Та ви клоуни просто, ви клоуни, що вам казати, Вас не пускають туди. Все, давайте, товариш місіонер, я готовий писати заяву. Все, давайте пояснение. Я делаю пояснение, идет видеозапись. У меня на видео все зафиксировано. Депутат Гачков, я прошу попрошу вас отреагировать. Не пускают на сессию журналистов. Сейчас почекайте. Пусть видите? Бачте, вони вибірково пускають. Товариш міліціонер, вони вибірково пускають ці люди. Вони вибірково пускають. А ось Максим Сітінков, який керує цим всім безпределом, Вони вибірково пускають туди. І перешкоджають засобам масової інформації потрапити на сесію.

Сейчас почекайте, я занимаюсь. этот цикавый момент. Можно дать? Зараз. подожди, там Ваня, где-то телевидение приехал. Клиник, хорошо. Я не знаю. Я же все ну А где? Ну, сейчас, что? Как тебя Я на таких же правах не просто

хоча Хотят то и делать. Ничего я постою. Ничего я постою, хайпация не требуется. Ничего, давай. Когда я вам раньше, пускай человек забыл, вы не пускаете. Так, давайте пускайте. Вы не имеете права не пускайте. Вы не имеете права не пускать. Давайте. Давайте я пускай напишут на письменной мы да. имеем да. право зайти. Да. Мужчина, а вы тут фотографируете. Да. Так меня самого не пускают. я все снимаю. Я все снимаю. Я знімаю, снімаю. Заходьте, ви маєте, право, ви маєте право там знаходитись. Я зареєстрований. Я зареєстрований. Я зареєстрований. Я ж... Якої немає акредитації? Що ви таке говорите? Не говоріть дурниці, ви ж юрист. Ви юрист, не кажіть дурниці, Максим Сітінков. Что милиция. А да. да, милиция. Милиция? милиция? Я написал уже заяву в милицию. Вы тоже можете писать заяву в милицию. Я написал да. уже. Вы написали? Я написал. А куда вы да, нет, вот тут вот есть милиция. Если нет. вы напишите, это будет еще замечательно. Ну так давайте, давайте

Вы же по, по звонку пускаете, только что я зафиксировал. Вы по звонку пускаете? Можно зайти? Вот мое удостоверение журналистское. Вот оно, я вам показываю. Я не с вами разговаривал. Можно зайти? Вы зарегистрированы? Я зарегистрированный журналист. Он говорит, что я не зарегистрирована, поэтому меня не пускают. Пойдите. Так а вам не обязательно регистрироваться. На сессии ну, может быть свободно да. находиться кто угодно. А он мне подтверждает, что меня не можно пускать. Кто он? А кто он вообще? Я не знаю сам. А ну, интересно. Видишь, там людей. Сейчас он позвонит, и с той стороны впустят, понимаешь? Так, чего у нас не пускают? А закрыта сессия. А чего у нас не пускают? Вот депутат Сотников, скажите, почему не пускают людей на сессию? А это вы обратитесь к Анатольевичу, это не коммунисты. А чего вы не пускаете? Заходьте, мужчины. Владимир мы хотим на вы стоите? Можно зайти? Я хочу зайти. Я хочу зайти. Пальцы, пальцы, пальцы Вы Да что вы тримали двери? Он лбы стоят, что мне с ними драться буду? Каждый из нас занимается своим делом. Они умеют стоять, как истуканы, а я умею, а я умею, освещать, их, а я умею освещать их работу. Я это, я это сделаю. Вот, вот и все. Слушай, я могу выйти? Я зарегистрировался, регламент, я ваш. Соблюдаю. Я зарегистрировался, в 10 часов пришел. Меня лично я не, приез, не имеет Максим Ситенков, меня он не пускает. Не Дал команду своим... Ну ты же знаешь, что я не имею к этому отношения. Почему скандали? скандалист? Так а что вы приехали? Я знаю, что вы фальсифицировали выборы, я поймал вас. Я вас, я вас поймал Вишневом на этом. Да, я поймал вас, не вас, а всю вашу команду, понимаете? А что вы там сидите? вас за вас голосуем, а он теперь ничего не знает. да Он ничего не знает, только голосуйте за их. Вот если бы люди все были дружные, да не пошли, не пошел бы ни один на голосование. Вот так, чтобы ни один человек не вышел, одни регионы пускай не входят. Вот у 10 человек уйдут, регионы. Мельник уже теперь студентов не будет тысячи выписывать и чтобы они голосовали. Ну все, отпало. От Хорошо, постесняешься уже, значит, совесть еще не, не вся. Бачите, ось, на смену им идут ось, бритоголові, на смену. Нет, уже подростают. Ну вот они уже вже уже На зміну. На смену. Молоди. Какие они люди? Если они не уважают тебя... Вот, никак... Может, вас засеять надо, так мы засеем. Да при чем тут <говорит> они эти хлопцы, что их поставили? Ну при чем тут платьба поставили? вы Меня вставили, платили тысячу, я бы не стала. Я бы не стала.